Марианочка, родной ты наш любимый человек. Пусть все будет так, как ты мечтаешь. Пусть все то, что тебе сегодня пожелают твои родные, близкие, друзья, сбудется. Пусть твой дом наполнится светом, добротой и любовью. А дома будет всегда уютно и тепло. Пусть всегда тебя окружают близкие и родные люди. Мы тебя любим. И хочется тебе пожелать еще, чтобы ты всегда оставалась такой же жизнерадостной, сильной, мужественной, женственной. У тебя прекрасная улыбка. Мы тебя обожаем, любим. Будь счастлива, моя дорогая. Всего тебе самого-самого хорошего. Дорогая Марияшка, я поздравляю тебя с днем твоего рождения. Я так рада, что ты вместе с нами в лохматой душе, потому что без тебя ничего бы, наверное, не получилось. Ты сделала так много для этих собачек, для этих кошек, для Валентины Анатольевны, для всех нас. Ты сделала так много, что это неоценимо. Поэтому спасибо тебе большое. Я очень рада, что ты родилась, что ты живешь, что ты живая, что ты дышишь, что ты вот такая, какая ты есть. Я так рада, что я тебя узнала, Марияш. Ты для меня пример жизни, ты для меня пример стойкости, ты для меня пример во всем. А еще ты такая красавица. Это такая у тебя лучезарная улыбка. Поэтому, Марияшка, с днем рождения тебя, дорогая моя. Будь счастлива и живи долго, очень-очень долго. Потому что ты всем нам очень нужна, и мы тебя очень-очень любим. Здоровья тебе, радости, любви, крепости твоему мужу, твоим родителям, твоим питомцам. Вот пусть все у тебя будет, пусть все твои мечты исполняются, дорогая моя и любимая девочка. С днем рождения! Дорогая Марианна, поздравляю тебя с днем рождения. Ты прекрасный человек. Ты удивительная. Ты единственная. Неповторимая. Ты уникальная. Ты прекрасный человек. И ты удивительный друг. Я благодарна судьбе за то, что она познакомила нас в этот сложный и трудный час для лохматой души. Я готова повторять это не только сегодня, но и каждый день. Желаю тебе оставаться такой же сильной духом, стойкой. Ты образец для меня в трудных жизненных ситуациях. Я желаю, чтобы твои мечты, твои планы продолжали сбываться, как сбывается мечта, твоя мечта построить приют для животных. Сил тебе, здоровья тебе, здоровья твоим близким. Я тебя целую, обнимаю. И надеюсь на наше дальнейшее сотрудничество и дружбу. Всего-всего тебе. Обнимаю. Марияш, дорогая, прими от меня, пожалуйста, этот букет цветов. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, здоровья, здоровья. К здоровью прилагается и счастье, и любовь. Ну и вообще все. Чтобы в жизни было все хорошо, требуется только здоровье. Вот я тебе желаю много-много здоровья. Ты наша любимая. Ну, у меня просто слов нет, честно говоря. Не умею я петь дифирамбы. Ну, ты у нас просто золото, девочка моя. Здоровья, здоровья, здоровья тебе.
Марианна, милая, с днем рождения тебя поздравляю. Сегодня твой день. И все наилучшие пожелания сегодня только для тебя. Я желаю тебе оставаться такой же женственной, милой, прекрасной, доброй, чуткой. Я желаю тебе утопать в любви, уважении и восхищении. Еще хочу пожелать тебе крепкого здоровья, терпения и сил. Будь по-настоящему счастлива. Я желаю тебе вечной весны в душе, пения птиц, яркого солнца, цветов, улыбок. Пусть в твоем доме всегда-всегда царит мир, любовь, теплота и радость. Благополучия и добра тебе, моя золотая. Люблю тебя, мой хороший человечек. Марианочка, поздравляю с днем рождения, это Марина Абукова. Желаю вам большого здоровья, благополучия, удачи во всем. Самое главное, что мы все вместе, мы все дружим с лохматой душой, это нас объединяет. И я вас еще раз благодарю за то, что вы меня сюда привели. Хорошего, счастливого вам года, вам и вашим близким. Целуем, обнимаем, любим. Марианочка, дорогая, с днем рождения тебя поздравляю. Всех благ, удачи, терпения, а главное здоровья, здоровья и здоровья. Марианочка, я тебя поздравляю с днем рождения. Очень радостно, что в этот день мир получил такого человека, как ты, доброго, отзывчивого. Еще раз с днем рождения тебя. Будь счастлива, и чтобы все твои желания исполнялись. Я тебя люблю, целую. Олечка Моррисон. Марианочка, дорогая, поздравляю тебя с днем рождения. В нашей жизни не все, но очень многое зависит от нашего желания. Поэтому желаю тебе желания жить, желания любить, желания творить. От всей души благодарю тебя за многолетний труд во благо приюта. Марианна, с днем рождения, милая девочка. И пусть твоя безграничная любовь к животным зажжет огонь во многих сердцах людей. Поздравляю! Тоня из Ярославля. Дорогая, милая Марианочка, я поздравляю тебя с днем твоего рождения. В этот замечательный весенний день от всего сердца хочу пожелать тебе здоровья, радости, благополучия. Пусть в твоем доме всегда царит мир, любовь и теплота. Будь всегда такой же милой, прекрасной женщиной, таким же добрым, честным и искренним человеком. Милый мой хороший друг, замечательный мой, я от всего сердца, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Солнышко мое, что мне тебе пожелать? Вот что можно пожелать самому дорогому человеку, человеку, который спас тебе жизнь, а ты спасла нас. Если бы не ты, не было бы лохматой души, мы не смогли бы переехать. Ты была тем тоненьким, хрупким подснежником, который вот среди льда просто ожил, расцвел и растаял все. Мариан, благодаря тебе лохматая душа переехала и почти-почти уже заканчивает свои дела. Благодаря тебе мы живы. Мариана, милая, храни тебя Бог, благослови тебя Бог. И от всего сердца, от всей моей лохматой души, солнышко мое, я желаю тебе добра, радости, любви, благополучия. Я желаю, чтобы родные всегда были с тобой рядом, чтобы они берегли и любили тебя. И чтобы над вами всегда сияло солнце, было море улыбок, много цветов. Я люблю вас. Тебя, маму, папу, твоего мужа. Вы моя семья. Удивительная, добрая, замечательная моя семья. Спасибо вам. Мой самый низкий поклон. Спасибо вам. А благодарность, солнышко, если ты не против, я попробую спеть для тебя песню. Обычную. Я не певец, но я хочу спеть ее просто от души. Хорошо? Может, помнишь тот сказочный сон, позабыт он тобой или нет? Плыл над полем малиновый звон, занимался малиновый свет. Ягода малина нас к себе манила, ягода малина летом гости звала. Как сверкали эти искры на рассвете, ах, какой сладкой малина была!
Тихо клевом шелестел колдовской, лишь для нас пели в нем соловьи. И малиною спелой такой пахли алые губы твои. Ягода малина нас к себе манила, ягода малина летом гости звала. Как сверкали эти искры на рассвете, ах, какой сладкой малина была. Ты мне слово одно повтори, над которым не властны века, и пускай от сиянья зари вновь малиновой станет река. Ягода малина нас к себе манила, ягода малина летом гости звала. Как сверкали эти искры на рассвете, ах, какой сладкой малина была! Ах, какой сладкой малина была! Ах, какой сладкой малина была!